Друзья, всем салам алейкум. Хотел вам показать, что такое шланг двигателя. Посмотрите, какой ужас здесь происходит. На весь двигатель у нас, вся клапанная крышка. Ужас здесь. Здесь прям слои, смотри. Да, весело. А вот рядом машина нашего постоянного клиента. Молигрин, Япония. Посмотрите, как двигатель выглядит внутри. Вот так он выглядит на пробеге 215 тысяч километров. Вот вам показатель качества.